Ребят, всем привет, с вами снова Black. Зашел на сервер, блин, у меня было еще кучу ресурсов, хотел пописать серию, оказывается тут уже будет вайп. Вернее, уже был. Вот. Сейчас будем искать место для постройки дома и будем развиваться. Будем искать потом опять какие-нибудь дома и бахать, бахать будем все сейчас искать. Так, ну что, погнал я искать себе какую-нибудь полянку. Найду себе нормальную поляну и мы будем строиться. Ребят, я просто в шоке. Бегал, короче. Вот, карту они, оказывается, не поменяли. Я добежал до своего домика. Но я охренел, когда увидел такое. Я такого еще не видел. Смотрите, как изменили картинку у дерева. Это ж просто капец. Какой-то корень и пенек. Я в шоке. Так, ребят, сейчас будем лутаться и где-нибудь строиться в другом местечке. Планирую куда-нибудь туда побежать. Так. Ладно, смотрите. Оп. И забрали дерево. Блин, какой же классный скин. Прикольно так. Я сразу увидел, думаю, господи, меня глючит. Я в шоке, блин. Так, ребят, погнал я лутаться. Добывать дерево, камень и будем строиться. О, еще один пенек нашел. Блин, это просто жесть. Как прикольно они все делают. Смотрите, оп. Прикольно. Так, все, полетел я. Ребят, бегал. Короче, нашел вот такую постройку. Она тоже с острым углом. Можно будет залезть на крышу и попробовать взорвать. Я уже там потихоньку развился. Смотрите, у меня 22 левел дровосек, 19 рудокоп и 7 уже кожевник. Уже так нормально. Ну, более-менее подформил. Сейчас там собака мешает. Хочу туда подстроиться, запрыгнуть, залезть, это все проверить. Если получится, то можно будет взорвать. Надо сейчас собаку убить. Она очень будет мешать. Вот мы как раз с этой лестницы ее сейчас и убьем. Оп. Хотя, блин, вот как ее убить, она ж носится, блин, как угорелая. Собака читер. А, нет. Давайте сюда залезу. Перебинтуемся бинтиком. Вот, тут билд уже не ловит, можно будет кран построить и попробовать запрыгнуть вон туда. Так, давайте попробуем. Так, а получится нам туда? Ага, уже не ставится, да? Так, ну на самом деле, блин, сейчас. Где ты, собака, иди сюда. Мешаешь мне тут. Так, все. Отъесться. Скрафтить бинтов надо себе. Так. О. Давайте все сломаем. Блин. Так. Ах ты, блин. А билд-то уже не ловит. Блин, зря сломал ту постройку, ребят. О, вот так можно. Вот так. Попробуем подстроиться. Блин, дерева мало у меня, конечно. Так. Вот, тут уже не ловит билд. Ого. Ну, вряд ли я туда допрыгну. Так, тут и дерева мало уже.
принципе, можно туда допрыгнуть. Блин, там чувак строится. Погнали туда до него. Может, свистнем у него какие-нибудь ресурсы. Так, он одетый в броне. Ха! Я у него в доме, лол. Запрыгнул в дом до него, ребят. С его же дома атакую его. Попал. Еще попал. Да еще попал. Сколько в тебя можно? Все, повалил. Давайте тут залутаем по-быстрому. Смотрите, сколько дерева, охренеть. Так. Надо будет отхилиться. Блин, у меня как раз застроить дом будет очень хорошо. Сейчас, наверное, вылезет на крышу. Блин, камня сколько много. Так, у него откат, наверное. Заберем пайпу, ворота, кирку. Блин, что мы тут можем еще забрать? Одежды можно забрать, лук, стрелы. Блин, где-то вылетела пайпа у него с рук. А, вот она. А, это арбалет. Подожди, нет, так а патроны были. А где пайпа? Походу в голову просадил так, что аж пайпа слетела с рук. Так, ну ладно. Втопили пока. Я хочу сохранить 23 тысячи камня почти. И еще 8 стенок. Пока улечу на хом. И пойдем побегаем, поищем домик. Так, ребят, все-таки не оставил у меня этот дом в покое. Я уже запилил тут себе кран. Где этот там? Бегает? Вроде нету. Блин, так, как сюда запрыгнуть? Оп, вот так. Ну тут главное сейчас не накосячить. Если я сейчас упаду мимо, то все, я сейчас могу профукать все на свете. Фух, допрыгнул. Так. И теперь попробуем все-таки залезть. Оп. Давай, полезли. Тут окно. Ну давай. Залазь, я в тебя верю. Блин. Давай. Мешает окно. Ладно, залезем в окно. Оп. Так. Блин. Конечно, окно нам помешало. Я не знаю тогда, что делать. Идти вот так по прямой. Ну чё, поехали.
через верх было бы лучше. Там бы я 4 квадрата зацепил, а тут я сейчас ничего не зацеплю. Так, тут какая-то дверь. Так, есть одна печка. О, металлчик есть. Что мы можем? В принципе, мы можем тут вот так сюда бить в середину. По-моему, хозяин пролетел. Вот сюда так бить и зацепит всю крестовину. Так, давайте как-то отсюда, я не знаю. Мне показалось, по-моему, кто-то топал только что в доме. Блин, все разлетается. Так, последняя ракета, я думаю, 8 штук нам хватит. Так, билд есть. И ящичек есть. И печка. Так, еще спит типок. Флаффи. Ух ты. Так, забираем это все. Сульфура что-то нет вообще. Почему нету сульфура? Так, дерево в принципе есть. Дом построили, а сульфура нету. Какой-то непорядок у нас. Так, авторизовались. А, вот и сульфурчик. Так. Все, в принципе, у нас тут больше ничего нет. Залезем так вот. Ну да, так, ту печку я посмотрел. Давайте залезем на крышу. Ну да, тут все у нас пусто уже. Посмотрим отсюда, где еще у нас кто обитает. Там чувак в онлайне. Что там за одна фундашка какая-то непонятная. Так. Там вот дом. Там подстройка уже походу. Круглый какой-то домик есть у нас уже. Так, ребят, полечу я домой. И полетим еще один какой-нибудь домик на сегодня найдем. И будем его бехать. Все. Ребят, решил пробежаться обратно от пещер. Вот, увидел такую постройку. Сейчас попробуем посмотреть. Получится. Так, проверить эту дырку, которую, как всегда, забывают закрывать. О, да у нас тут открыто. Заходите все. Там ящик какой-то вроде стоит. Спальник. Так, 3 печки стоят. А как он? А, во. 715 сульфура у нас есть. Что у нас тут? Давайте 2 копья себе хоть заберем. Так, а что у нас тут? Тут походу у нас билд стоит. Так, пойдемте посмотрим, что у нас здесь есть. Так, тут ящик тоже у нас. Ох, блин. Фу. Я думал, не вылезу. Так, пусто. Пусто.
И тут пусто. Возможно, его залутали. Ладно, побежим куда-нибудь дальше. Ребят, короче, бегал по карте. Как всегда, искал дома и нашел вот такой огромный дом. Весь застроенный стенками. Все билды закрытые стенками. Блин, там постройка такая нормальная, большая. У него должно нормально сульфура, вернее, извините. Вот. Хочу сейчас попробовать его рейдануть. О, блин, собака. Ну тут, наверное, очень много ракет надо. Мне вряд ли хватит. Но, я заметил у него тут косяк в доме. Смотрите. То есть, если мы взрываем вот эту стенку, у него опять становится острый угол. Я могу опять залезть туда на крышу и через верх попробовать зарейдить. Но опять же, это надо, чтобы снести каменный забор, надо будет, я не помню сколько ракет. Так, ракет, наверное, 8. Я не знаю, я не сносил, я обычно сишками, я знаю 3 сишки и все. Но сишки я не умею, придется бабахать ракетами. И залазить туда наверх и через верх уже взрывать. Так, надо лететь, короче, наверное, я полечу домой. Посмотрим, что у нас там сейчас выйдет по ракетами. Я поставил тут хом, кинул спальничек. Давайте постучим, посмотрим, дома кто есть, нет? Вроде никого нету, ребят. Ну все, полетел я на хом и сейчас прилечу уже в полной боевой и попробуем его взорвать. Так, ребятки, прилетел я на хом. Взял ракету, у меня 13 ракет. Блин, сейчас на стенку очень много уйдет ракет, поэтому мне, наверное, не хватит. Но это на данный момент все, что у меня есть. Вот. Если сейчас не дорейдю, придется, блин, фармить. А когда буду фармить, если зайдет хозяин, будет очень плохо. Так, ладно. Блин, там еще медведь. Что, поехали. Сколько сносит? Блин, очень до хрена ракет, ребята, идет. Короче, по 100 хп это 6 ракет где-то уйдет. Охренеть. И 6 ракет у меня останется. Так. Еще одну. Блин, 50 хп. Так, все, ребят, лезем. Давай, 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 я в тебя верю. Блин, не хватит меня. 7 ракет, блин, хотя бы было 8. Блин. Сейчас меня еще, как всегда, в спину убьет кто-нибудь. Давай, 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 давай. Ну, давай, почти. Почти залез. Так, ребята, у него тут открыто. Так, спальник. Блин, пока ломать не будем, давайте посмотрим, что у него тут. Так, тут закрыто. Вообще непонятно, что куда идет. О, блин. Так. Я даже не знаю, куда тут взрывать. Куда идти, блин. Так. Давайте попробуем вот так перекреститься. Так, под лестницей ничего нет? Вроде ничего. Блин. Ну давайте вот так вниз. Хрена хп сколько отнимает. Отхилимся.
еще. Я вообще не знаю, правильно я, неправильно иду, куда иду, что делаю. Так, одну ракету. У меня остается еще 3, ребят. Мне категорически не хватит 100% ракет, еще хотя бы одной. Блин, и куда я попал? Охренеть. Так, а что мне сделать? Убил сам себя, офигеть. Давайте на спальничке вставим. Охренеть, ребят. Ну что, фейл у нас приветствуется. Залазим, залазим. Хорошо, что спальник всегда кидаю. Не хватит ракет, придется лететь на хом. Я даже не видел ни ящиков, ни печек. Блин, уже кто-то бежит, ребят. Двое ребят бегут уже. Блин, это замес. Блин, и РПГ слетела. Блин, куда же его сейчас идти? Стремновато, ребят. Бегают тут. Все крутятся, да бегают. Охренеть. Носится сколько. Ну, двое это минимум. Двое прибежало минимум. Блин, если будет выглядывать сразу, без раздумия, херячу туда РПГ и все. Так, -1. Сразу сейчас, если выглядывает второго туда. Как он повис. Ребят, просто не остается выбора. Так. Блин, ну что мне, как всегда, кто-нибудь мешает на рейде? И так ракет нету. Так, залез второй, походу, слышу.
Так, их там трое даже. Давай, залазь. Я знаю, ты сейчас выглянешь. Ну. Так, минус 3. А, минус 2. Господи. Одну минуту 30 секунд. Я хочу сейчас на хом второй тэпнуться. Так, там еще один остался. И поджать последнего, третьего. Как же ж мне, блин, вечно не прет с этим всем. Давай, 43 секунды. — 25 секунд. — 10 секунд. Ну давай. Их там уже опять банда прибежала. Господи, все в мухах. Я слышу опять топот там. Так, все, через 15 секунд буду тут. Попробую их поджать. О, наверное, сегодня у нас будет неудача. Сегодня нам как-то не везет. Так, лезут уже, слышу. Слышу, по кольям лезут там. Все, я, ребят, тэпнулся. Вот он лезет. Куда, сука, лезешь? Давайте попробуем поймать еще третьего. Блин. Все, поймали меня, ребят. Ничего я не сделаю. Там с болтом. Очень их много. Мне надо отходить и хилиться. Давайте кит. Кит. Фуд. Так. В принципе, чуть-чуть отхилились. Что, пойдем? Блин, как же они меня жмут жестко. Ребят, просто нечем хилиться. Все, что осталось. Попал. Так, минус.
Так, -3, ребят, у нас. Давайте хоть бинтами отхилимся. Ох. Тяжело, ребят, в соло рейдить всегда очень тяжело. Я надеюсь, вы меня поддержите. Так, где-то я минуснул того. Блин, вот он. Так, давайте залутаем туда сеты. Так, у нас еще где-то походу один, их 4. Так, вижу, он бегает. Вижу, бегает. Они поставили тут хом, сейчас будут принимать. Ребят, буду заходить сбоку. Они вот тут хом поставили в воде. Так, походу, ребят, меня сейчас зажмут. Так. Вот они поставили хом. Нафиг разломаем. Фух, как они мне помешали на рейде-то. Так. Сейчас, как всегда, где-то из кустов зажмет. Залезть хочется. И как-то стремновато. Ну ладно, была не была. Давай, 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 давай. Походу меня сейчас снимут. Ой. Там еще 2 трупа фуловых. Ну давай, чуть-чуть осталось. Так, 2 калаша у нас есть. Но трупы пропали. Ребят, трупы пропали, но калаши я забрал. Один со скином. Фух. Так, полетим, наверное, на хом. Надо будет еще брать ракеты и долбить тут все. Ребят, короче, не получилось меня зарейдить тот большой домик. Там прибежали хозяева, короче. Их там, я не знаю, человек 5. Вот, и они все застроили. Оставалось, наверное, чуть-чуть дойти, но... Блин, что-то очковито мне было идти одному в соло и на такой дом, и еще там целый клан живет. Клан, по-моему, Вестер, вот, который в чат пишет, и я туда не побежал. Вот, но я сейчас нашел вот такой домик кругленький. У него неправильно стоит дверь, первая. Там крыши вроде нема, но еще такой, не совсем большой дом. Ну и я еще не совсем... тоже богатый на ресурсы, поэтому я сейчас скрафтился кучу молотов, я не знаю, столько штук мне хватит, и буду сейчас долбать эту дверь. Вот. Вроде никого нету, там еще домик, потом еще за бугром там домик. Так, ну что, я буду долбать, и потом включу, как уже буду подходить к концу.
Так, ребятки, добиваю я дверь. Задолбался ее бить, целую ночь долбил. Фу. Так, 3, 2, 1. Оп. Опа, а дверки-то у нас открыты. Клан ПГГ. Так, что у вас тут имеется? Так, водичку заберем. Вот эту ткань. Стрелы себе возьмем. Замки возьмем. Так, в печке что? Сульфурчик. По мелочам есть. Так, МВК, дерево хорошо. Так, что у нас тут? Тут тоже сульфурчик. Признаться. Так, а у него куда-то еще есть выход наверх. Ну тут просто, да, ничего нету походу. Да, тут пусто. И тут закрыто. Вроде все. Я все проверил. Так, тут 2 спальника. Все точно. Ну не будем ему ничего скидывать. Топор и кирку оставим, пусть идет дальше фармить. Авторизуемся, билд чистить не будем. Мало ли вдруг чего. Так, ну. Тортила, ПГГ тортила. Ладно, окей, палиться не будем. Блин, дверки, конечно, его поставить. Ну ладно, может какой-то бомж зайдет золотая. Все, будем лететь домой. Что-то я уже сегодня устал бегать, рейдить, добывать. Ну что, ребят, будем прощаться. Если вам понравился ролик, ставьте пальцы вверх и подписывайтесь на канал. Не забывайте, я играю на Magic Rust Modded, сервер номер 2. Все, всем пока-пока, до следующих серий.